Ваши дежурные ночью обходят усадьбу? Только лагерь. Вот и весь маршрут их обхода. А когда вы уходите в деревню, эти дежурные остаются в лагере? Обязательно. Скажи, а не попадался вам здесь, в усадьбе, совсем незнакомый человек? Мужчина средних лет, не местный житель? Как будто нет. А тебе? Никаких посторонних здесь нет. И вообще, какое это имеет значение? Лодочник есть, парни в лесу есть, все ясно. Лодочник, парни в лесу. Ведь это только ваше подозрение. Тимофея Рыбалина тоже только подозревают, а арестовали. Против него улики, а против этих нет улик. И все же Тимофей не виноват. Никто не говорит, что виноват. Есть улики, значит, держат. А парни копают, и пусть копают. А что они ищут? Наверное, ищут то, что обычно ищут в лесу. Клад. Я родился в этих краях. И, сколько себя помню, здесь всегда искали клады. Одно время так землю перекопали, что пахать не надо было. Ну, а граф был богаче чудак. Он добывал на Урале драгоценные камни. Вот люди и говорили, что здесь зарыта драгоценность. Но никто никогда ничего не находил. А вот верят. А может быть, Кузьмин знал, где зарыт клад, но не хотел рассказывать. И они его убили. Ну, зачем же убивать? Наоборот, если он знал, значит, они вынуждены были его оберегать, в надежде, что рано или поздно он им скажет. Но никакого клада нет. А почему же лодочник напал на нас? А почему ты злишься? Чего злюсь? Я не злюсь. Но почему? Трудно сказать. Лодочника мы знаем. Старый рецидивист. Его специальность – валюта и драгоценные камни, но не убийство. Убивать он не будет. Тем более, что недавно из отсидки. Как же так? Ведь известно, что лодочник – вор-рецидивист. Почему он до сих пор разгуливает на свободе, как ни в чем не бывало? Закон есть закон. Сажать его пока не за что. Прошу, Дмитрий Петрович. Вот и дождались теперь. Будут следователи ездить, народ тягать. Человека убили. Теперь потягают. Ведь кого нужно тягать? Того, кто убил? А мир при чем? Он, следователь, допрашивает, кто лодку с Халзиного луга угнал. Да кто же ее угнал? Может, мальчонка какой? А, разве в лодке дело? Тут человек убитый. Вот Следователь тоже не дурак. Понимает, что к чему. Кузьмина убили на Халзином лугу, а лодку нашли на песчаной косе. Это сколько будет? 5 верст будет, а по нынешним 8 километров. Вот следователь спрашивает, кто ее туда угнал и зачем. А с песчаной косы? Ее вон пионеры дальше погнали, до Фролкиного броду. А может, они с Халзиного луга ее отогнали. Может, по-вашему, пионеры и Кузьмина убили? Кто Кузьмина убил, известно. Зато и арестованный, и в тюрьме сидит. Вину Тимофея Рыбалина нужно еще доказать. Пионеры.
Такому следователю, как Свиридов, надо заниматься делами о похищении кур и гусей, а не искать убийцу. Это ты брось. А как он дело с Кортиком провел? Как прижал Никитского? Никитского прижал Полевой, а Свиридов и тогда во всем сомневался. И сейчас он что-то ходил по лагерю, по усадьбе. Что-то искал, что-то вынюхил. А что он искал? Что вынюхил? Он и сам не знает. Надо самим доказать, что Тимофей не виноват. А во всем виноватый лодочник и те парни в лесу. Короче, надо идти в лес. Фу, черт бы тебя побрал. Люди верят, что здесь был зарыт клад. Слухи. А здесь полное научное обоснование. Вот тут вся история Демидовых. Где ты достал эту книгу? Где? Свистнул у графини. Мне доктор дал. Демидовы были самые богатые люди в России. Один Демидов в 1835 году купил алмаз за 500 000 рублей. Ну и что? Это был знаменитый алмаз Санси. Он был вывезен из Индии лет 500 назад и принадлежал Карлу Смелому. Карла убили на войне, а алмаз достался французскому маркизу Ле Санси. С тех пор этот алмаз называется Санси. Теперь слушайте, что было дальше. Слуга Санси вез к нему этот алмаз. На слугу напали разбойники и убили его, но слуга успел проглотить алмаз. Санси велел вскрыть труп своего слуги и нашел алмаз у него в желудке. Да, веселенькая история. Затем короли опять начали спекулировать алмазом. В общем, его долго перепродавали, пока, наконец, в 1835 году Павел Демидов не купил его. Какое отношение это имеет к усадьбе? А то, что одна из дочерей Демидова вышла замуж за Карагаева. Может, этот алмаз, как его... Санси. Может, этот алмаз Санси перешел к графу Карагаеву? Приданое там то все. Может быть. Значит, всем надо идти в лес. Тихо. Этот алмаз или что-то другое, но факт, что ищут. А когда ищут драгоценности, то и убивают друг друга. Последите за графиней. Я скоро вернусь. Остается узнать только одно. Что повез лодочник в лес? И узнать через Сеньку Ерофеева. Да так просто он не скажет. А может, проболтается. Тише, там слышно. Не беспокойся. Сенька выложит все, будь уверен. Важно только заговорить, а там посмотрим. Садись с нами. В карты не играю. Посмотреть посмотрю. Не бойся, ни на деньги, на щелчки. Со мной играть нельзя. Я кого хочешь обыграю. Так уж и обыграешь. Честное слово. Дай колоду. Я еще и не такие вещи могу отгадывать. Вот посмотрю на человека и скажу, что он делал вчера, позавчера и сегодня. Ну, это ты врешь. Могу доказать. Ну, чего я делал вчера? Ишь ты какой, сразу я тебе и скажу. Конечно, не скажешь. Откуда тебе знать? Значит, не знаю. Не знаешь. Не знаю. Нет. Хорошо. Если я тебе скажу, что ты делал вчера, то ты мне скажешь, что делал позавчера. Ладно. Ты вчера ездил на мельницу. Верно. Это мог ты и видеть. Где же я тебя видел? Я на мельнице не бываю. Ты думаешь, только один можешь отгадывать? При чем здесь? Один, не один. Мы условились, вот я и отгадал. А ты теперь мне скажи, где ты был позавчера. А я тебе отвечу, где ты был позавчера, правда или неправда. Ишь, какой ловкий. Думаешь, ты один можешь так отгадывать. И другие есть. Я что хочешь отгадаю.
Ну что ж ты можешь отгадать? А что хочешь? Верно, верно. Ну что же он может отгадать? А что хочешь? Вот, Акимка. Мы тут одну вещь спрячем, а ты найди. Найдешь? А чё ж? Ну, давай. Только не оглядывайся. Во, видал? Ну, вот эту вещь спрячем. Пусть ищет, век не найдет. Давай его под бревно спрячем. Не годится. В раз найдет. Знаешь, что мы сделаем? Тащи кепку. Мы под кепку положим, пусть ищет, век не найдет. А за это ему 5 горячих влепим. Здорово будет. Ни за что не найдет. Только отвернемся к нему спиной, Зачем? чтоб ты ему не подмигнул. Ладно, Если хоть слово скажешь, играть не буду. ладно, ладно. Акимка! Давай, можно. Чего отвернулись? Ищи, ищи, век не найдешь. А ты говорил, не найдешь. Ну как? Пока ничего. Не проболтался? Нет. Что это у тебя за желтые пятна на лице? Где? Это меня черти с яйцом разыграли. И ты попался. И ты смеешься. Во всяком случае, я вел себя осторожно, Сенька ни о чем не догадался. Ладно, возьми флажки и прибей вон там. Что с тобой? Проглотил Что проглотил? гвоздь. Как же ты его проглотила? Может, ты его не глотал? Было 3, а стало 2. Надо его по спине ударить. Ты что? Вобьется гвоздь в кишки? Рвотное. Вот единственное средство. Рвотное? Ты с ума сошел? Разве можно так просто выдирать гвоздь обратно? Он обязательно застрянет. Помню, я однажды кость проглотил. Вот такую. Да подожди ты. Нашел время, когда кости говорить. Надо его в Земскую отправить.
чего? Гвоздь по телу путешествует. Уж до ноги дошел. Обратно в живот возвращается. Кондратий Степанович, нельзя ли побыстрее? Ему совсем плохо. Ничего страшного в этом гвозде нет. Переварится в желудке дело с концом. Подумаешь, гвоздь. Ерунда. Когда я в Москве жил, мы с приятелем Большой театр оборудовали. Вы оборудовали Большой театр? А кто же еще? Мы оборудовали Большой театр. Там артисты, дирижеры. В общем, вся дирекция. А приятель мой возьми и проглоти костыль. Большой такой железный костыль. Дюйма 2. Не шутка. Ну и что? Ничего. Переварился. Он выпил две бутылки водки для лучшего сгорания. Костыль и переварился. А этот обойный гвоздочек — это ерунда. Зря только едем к доктору, людей обеспокоим. Жалко отвезти больного человека. Больного не жалко, а это ерунда. Зачем же вы ехали? Власть. Вы же не признаете власти. Принуждение. Когда мы плыли на вашей лодке, лодочник напал на нас. Он хотел отнять лодку. Дурак. Кто дурак? Лодочник. И авантюрист. Чем же он авантюрист? Все клады ищет, а их давно здесь нет. Все давно забыли про эти клады, а он все ищет. Сумасшедший. И Софья Павловна сумасшедшая. Кто это Софья Павловна? Да та, что живет в помещичьем доме. Экономка графская. А я думала, она графиня. Ой. Когда это случилось? Час тому назад. Прибивал плакат в клубе. Держал гвозди во рту. И один проглотил. Большой гвоздь? Обойный. Проходи. Ты останься. Ну, раздевайся. Воды. Раздевайся, раздевайся. Сестричка, можно меня... Подождите. Ну, что ж ты не раздеваешься? Раздевайся скорей. Раздевайся. Ой, холодная. Чего? Трясешься чего-то? Просто холодная. Да? Ой, руки Что у вас такое? холодные. А ты терпи. Больно? Нет. А ну-ка поднимай медленно руки кверху. А если почувствуешь резь в животе, скажи. Ну, поднимай. Кулаки разожми. Ну, оба. Гвоздь нашелся. Вот он. Взгляните. Где? Я когда забивал гвозди, он мне упал в узел. Так, А когда развязывал галстук, и он мне в руку упал. понятно. А зачем же ты приехал? Ну, прислал бы галстук, и все. Ступай. До свидания. До свидания. До свидания. Следующий. Наконец-то. Ну ладно, я с гвоздем. А вы-то с клубом как лопухнулись. Мы 3 дня стены отмывали.
Это убийство лесника на меня так подействовало. До сих пор в себя прийти не могу. Какого лесника? Лесника Кузьмина. Разве он лесником был? При графе был. До революции. Доверенное лицо. Значит, он хорошо знал лес. Еще бы ему не знать. На то он и лесник. Какой-то странный и таинственный у вас лес. Почему таинственный? Да так, рассказывают. Какая-то галыгинская гать, какие-то мертвецы без головы. Выдумывают все. Невежественные, некультурные люди выдумывают все. А может быть, выдумывают для того, чтобы отпугнуть людей от леса? А чего пугать? Мы этот лес вдоль и поперек знаем. Хозяйствуешь? Приходится. От брата есть что? Брат в тюрьме. Слушай, жердяй, у меня есть новый план. Ведь Кузьмин раньше служил у графа лесником. Ну и что? Значит, какое-то отношение к лесу имеет. Так. Выходит так. А кто прячется в лесу? Парни. Так? Выходит так. Значит, какая-то связь между ним и парнями должна быть. Верно. Придется идти в лес. Это на Галыгинскую тягать? Не пойду. Ни за что не пойду. Не упрашивай. Родного брата не хочешь выручить? Как я знал, что это брат поможет. Ты о матери подумай. Ведь убивается? Убивается. Убивается. Вот видишь, убивается. А если его засудят, так она вообще с ума от горя сойдет. Тебе ее не жаль. Я идти не отказываюсь. Но на самую гать не пойду. Дойдем до гати и все. Ты нас только доведи, а мы сами все сделаем. Ну как? Пойдем? А? Может, вернемся? Веди нас к болоту, только другой тропинкой, чтобы не было слышно. Ты куда? Назад!
Зачем он от своей вины отказывается? Тимоха не виноват вовсе. А кто ж тогда виноват? Были-то они двое. Согрешил, так уж покайся. Нехорошо ведь. Всей деревне, всему обществу неприятности. Разве можно? Ну, поспорили, но в бессознательности был, разве много ему дадут? Тем более бедняк. Советская власть беднякам снисходительна. Через год и под амнистию попадет. Ну как же грех себе такой принимать, ежели не убил? Грех будет, ежели не покаяться. Невинных из-за него таскают. Следователи ездят, шарят. Конечно, никому от них не боязно, у всех совесть чистая, а все же неприятность, нельзя так. Ну, общество. Общество — это сила. Разве можно против общества идти? Общество, оно и в беде выручит, и в нужде поможет. Тимофея твоего все равно засудят, потому виноват. А ведь тебе с людьми оставаться, вот и подумай, как на тебя будут люди-то смотреть, ежели сын твой общество подводит. Почему вы требуете, чтобы Тимофей взял вину на себя? А кто ж тогда виноват? Виноватых найдут. Не беспокойтесь. Только кто-то, видно, не хочет, чтобы их нашли. Хотят, чтобы Тимофей взял вину на себя. Только им это не удается. Не хотим мы и не должны мы государство наше советское обманывать. Советская власть нас землей наделила. Правда, ходят слухи, собираются эту землю отобрать в колонию беспризорническую, но до советской власти этого не позволит. Не оставит она крестьян без земли. Никто у крестьян землю не отберет. Может, у тех, у кого ее слишком много? Таких у нас нет, молодой человек. Живем мы всем обществом мирно, справедливо, по крестьянскому обычаю, все едины. Так-то вот, Иванна, подумай. Вечером мальчонку подошли. Мучиться на скребу. А насчет Тимофея подумай. Очень тебя общество просит. А вы, Марья Ивановна, не вздумайте его слушаться. И никакой муки у него не берите. Жить-то надо. Да разве вы без Ерофеева не проживете? Если надо, мы вам все отдадим, что у нас есть. Да я не про то, не про муку. Как против общества-то пойдешь? Жить-то с ними. Вон, Ваську надо поднимать. Ерофеев общество. Да разве это общество? А ты, жердяй, больше к нему не ходи. Какой благодетель нашелся. Хочет, чтобы за кулечек муки ему сына продали. Все, пошли в клуб, ребята ждут. Иди прямо, не смотри в их сторону. Пионер ничего и никого не боится. Никогда не врет и всегда говорит только правду. Понятно вам это? Понятно или нет? А как же отца и мать? Тоже не боятся? Конечно. Выпарят.
Если вы перед родителями ни в чем не провинились, то чего вам их бояться? Разбираться не станут. Выпарят, потом пойди. Доказывай. Родителей уважать надо, а не бояться. А как же, например, грозу или молнию? Ее тоже не боятся, что ли? А? А если убьет? Человек должен опасаться молнии, беречься ее. Для этого и строят громоотводы. А бояться ее незачем. Все равно, если будешь бояться, от молнии не спасешься. Разве громотвод поможет от молнии? Гроза это что? Это Илья Пророк ездит по небу в колеснице и гонит бесов. А бесы прячутся в деревья, в зверей разных. И в людей даже прячутся. Вот Илья Пророк и бьет по ним молнией. Спрятался бес в дерево. Молния по дереву лупит. Спрятался в человека. Молния человека бьет. А чтобы в тебя бес не вселился, молиться надо. Будешь в грозу молиться, бес в тебя не вселится, и ты жив останешься. Больше ничем не спасешься. Никакого Ильи Пророка нет. Есть, И Бога тоже нет. есть. Кто здесь в пионеры поступает? Покажись. Я поступаю. А тебе какое дело? Только попробуй. Попробуем, но тебя не спросим. Ну, катись отсюда. Спокойно. Слушай, Ерофеев, учти, что тебя никто не боится. И, между прочим, ты один, а нас много. А меня за что? В следующий раз не убегай. Вот за что. Сегодня обсуждаются 5 пионеров. Первым по списку вожатый первого звена Генка Петров. Кто желает высказаться? За последнее время мы подружились с Генкой. И я, как друг, должен сказать о его недостатках. Самое главное в Генке – это неустойчивость характера. И он не может сдержать себя. Чувствует, что нельзя этого делать, а делает. Вот поэтому он и попадает в разные истории. У Генки нет дисциплины. Генка группа легкомыслия. Генка любит дразнить других. Генка болтлив и никому не дает слова сказать. Генка хвастлив и любит все приписывать себе одному. Теперь обсуждаем Китова. Чего можно ожидать от человека, который думает только о еде? Он все может отдать ради своего желудка. Ребята, давайте вспомним комсомольцев времен Гражданской войны. Подумаем о комсомольцах фашистской Италии. Разве они думают о еде? Представим, что среди них есть вот такой кит. И вот он попадает, скажем, в тюрьму. Там его мучают, пытают голодом. А разве кит выдержит пытку голодом? Скажи, кит, выдержишь? А теперь обсуждается Славка. Я! Славка, конечно, хороший пионер. Честный, справедливый, добросовестный. Но нерешительный он какой-то. Все время во всем сомневается. Не способен к быстрому действию. А зачем? А для чего? А почему? Так не годится. Во всем нужна решительность, смелость, быстрота. А где у Славки волевые качества? Надо тренировать волю, а он увиливает от утренней зарядки. А как сказано, в здоровом теле здоровый дух. Вот как сказано. Это надо понять. Ты, Славка, немного мягкотелый. Генка прав.
Обсуждается Вовка Баранов, он же Бяшка. Бяшка очень кичится своей борьбой за правду. Эта борьба превращается у него в самоцель. Его уже не столько возмущает неправда сама по себе, сколько привлекает поза борца за справедливость. Бяшка, ты понимаешь, бороться с неправдой нужно для того, чтобы устранить ее. Понятно? Остался только один Миша. Он наш вожатый. А вожатого, как правило, мы не обсуждаем. Но он наш товарищ и пионер нашего отряда. Как мы поступим? Миш, твое мнение? Пусть ребята сами решают. Я не собиралась говорить о Мише, но меня поразила Мишина нескромность. У Миши спросили, надо ли его обсуждать. Я думала, он скажет, конечно, надо. Чем я отличаюсь от остальных? Вместо этого Миша сказал, пусть ребята решают. Таким ответом Миша поставил себя в исключительное положение. Это не скромно, хотя он и вожатый отряда, но такой же пионер, как и все. Мы давно знаем Мишу. У него есть один крупный недостаток. Он любит секретничать с Генкой и Славкой. Вот это и отделяет его от коллектива. И потом Миша делает поблажки некоторым ребятам. Кому? Генке, вот кому. Вот что, ребята. Насчет Генки, я думаю, Кит не прав. Я никому не делаю исключения. А Генке тем более. Насчет же секретов, в этом есть доля истины. Но вспомните историю с Кортиком. Если бы я не держал ее в секрете, то ничего бы не нашел. Тогда было совсем другое дело. Хорошо. Дело идет о том, чтобы спасти брата Жердяя, которого обвиняют в убийстве. Лодочник не зря тогда на нас напал. И надо все проверить. Поэтому никому ни слова. Вот и весь наш секрет. Итак, самохарактеристики закончены. Каждый учтет то, что сегодня о нем говорили, и постарается исправиться. На посту не спят. Председатель, гляди-ка. 4. Нет, 5 яблонь сломали. И вроде как топором. Твоих ребят работа? Ну, твоих ребят работа. Никто из ребят этого сделать не мог. И не делал. Кто же сломал? Не знаю. Кроме ваших ребят некому. Крестьяне сюда не ходят, посторонних тоже нет. Выходят, ваши ребята и сломали. Никто из ребят деревьев не ломал. Но ведь сломаны. И в уезде все известно. Вот, телефонограмму прислали.
пионерскому лагерю прикажите немедленно покинуть усадьбу ввиду систематической порчи таковой. Заведующий уездом отдела народного образования Серов. Так что, ребята, ищите другое место. Эй, вы! Собирайте манатки и катитесь отсюда. Ну ты! Вот, хулиганы. Они и есть. А ну, ваши руки. Нас выгонят отсюда. Это же позор. Теперь мы не можем уйти из усадьбы. Вот режьте меня, убивайте, а я знаю, кто это сделал. Это все Сенька с Акимкой и нарочно, чтобы нас выгнали с треском. Их научили. Ладно. Кто дежурил ночью? Мы. Сева, ты ничего не слышал? Как будто ничего. Мне сначала показалось, что что-то хрустнуло. Все ясно. У нас порубили деревья, а мы проворонили. Какая память останется о нас в деревне? Никакой не останется. И нас не останется. А кто он такой, этот Серов? Между прочим, охранная грамота на дом подписана тем же Серовым. Одна лавочка, одна банда. Мы напали на их след, вот они и хотят от нас избавиться. Кстати, графиня уехала в город, у нее закрыты ставни. Славка, едем в город. Пожатым останется Генка. Смотри, Генка, в лагерь никого не пускай, кто бы ни явился. Только через мой труп. Гражданин, ваш билет. Ваш билет. Ваш билет. Так. Часто возишь? Часто. Много, значит, курты. А почем продаешь? Как базар. А, понятно. Не только графиня, но и лодочник едет в город. Странное совпадение. Едут в разных вагонах, как незнакомые. В городе ты будешь следить за графиней, а я за лодочником. Я пойду к Серову
А ты оставайся здесь. Нет, нет. Нет, нет. Нет, я сейчас занят очень важным делом. Да, да. Нет, не могу, не могу. Не могу. Не могу. Ну, пожалуйста. Ну что ж, знаю, знаю. Про все ваши несчастья я знаю. А ведь могло быть хуже. Это с сахаром. Но кое-кто это дело замял. Какое дело? Ну, тут против вас такое поднялось, такое. Хотели в Москву писать. А я говорю, ребята молодые, неопытные, ну, не сдружились с местным населением. Ну, же казнить за это. Перейдут на другое место. Ну, дело с концом. А почему мы должны перейти на другое место? Вас как величать? Миша. Вы понимаете, Миша, усадьба эта историческая ценность, гордость губернии. Весь инвентарь ее хранится в местном музее. В разделе «Быт помещика». Но это достояние народа, а его надо охранять. Ну что вам стоит переставить палатки на другое место? Ну какая разница, где они будут стоять? Палатки переставить нетрудно. Но почему мы должны это делать? Ведь это несправедливо. И вообще, посмотрим, что скажет уком комсомола. Да вы знаете, что там сделают в укоме комсомола с вами? Что? Вас исключат из пионеров? За что же это меня исключат? Да вы поймите, что вы там натворили. Ребята разбегаются из пионерского лагеря. Они проходят по мокрому делу. Ну, по уголовному делу об убийстве. Вот ведь какой клубок получается. Нет, Миша, в этом деле самое главное — это вовремя уйти. Договорились. Так. Нет, не договорились. Тебе чего? А вы не скажете, где мне найти секретаря укома комсомола? А я он и есть. А, вот как хорошо. Пойдем. С убийством этого крестьянина разберутся без нас. И уже разбираются. А что касается усадьбы, музея, птицы, то все это выдумки, романтика. Есть старые хозяева. Есть усадьба. И они не хотят отдавать ее под дедом. А Серов воображает себя ценителем древностей и объективно помогает бывшим помещикам. Я в курсе дела. А вот, что касается вашего отряда... Да, у меня недавно был директор московского детдома, Севастьянов. Мы ему обещали помочь, мы ему поможем.
А вот что касается вашего отряда, то Серов слишком много берет на себя. Нашелся хозяин. Если, Миша, ваши ребята в чем-нибудь виноваты, то ты, как вожатый, будешь за это отвечать. До свидания. Пока. Но не перед Серовым, а перед комсомолом. Вот так стоит вопрос. Оставайтесь на месте и никуда не уезжайте. А если Серов прикажет убираться? Пусть себя приказывает сколько угодно. Вы не подчиняйтесь ему. Хватит ему головотяпствовать. Ну, а в случае чего, сошлись на меня. Понял? Ну, катись, товарищ Миша. У меня и без тебя вот так дел. Я как раз стоял в этой комнате. Смотрю, графиня идет. Спрятался за портьеру. Пыль страшная. Того и гляди, чихнешь. Стою за портьерой, а в щелочку все вижу. Графиня сначала сделала вид, что она рассматривает экспонаты. Потом подошла к бронзовой птице. И что она там делала, я не знаю. Она стояла ко мне спиной. И пробыла там, ну, буквально минуту. И ушла. Ясно. Бронзовой птицы тайник. Закрывается. Закрывается, молодой человек. Закрывается. Сейчас. Закрывается. Закрывается. Пошли. Что вы, коме? Все нормально, нас оставляют в лагере. Раз. Итак, мы установили, что лодочник следит за графиней. 2. Обнаружили, что старуха пользуется бронзовой птицей как тайником в музее. 3. Правда, мы не сумели открыть. Но нам помешали. Днем это вообще невозможно, кругом посетителей. Сделаем это ночью, тогда нам никто не помешает. Ночью музей закрыт. А мы приедем к вечеру, спрячемся за портьерой. Когда сторож запрет музей, мы выйдем, сделаем свое дело и снова спрячемся за портьерой. А утром сторож откроет дверь, мы незаметно выйдем и сделаем вид, что только что вошли. Хороший план? План-то хороший, только я не берусь выстоять за портьерой. Там такая пылища, я обязательно чихну. Ну что ж, ребята, придется взять Генку. Спасибо большое. Кушайте. Придется взять Генку. Я не отказываюсь, а только предупреждаю. Могу чихнуть. Поэтому я и возьму Генку. Генка не чихает. Почему Генка не чихает? Все люди чихают. А Генка не чихает. Ты вот помни, чихал когда-нибудь Генка или нет? Я просто не запоминал. Почему я должен помнить каждый Генкин чих? А я помню. Генка никогда не чихал. Я и сам иногда удивляюсь, почему Генка не чихал. И я не чихаю, так что мы прекрасно постоим за портьерой. Ну и пожалуйста, ты там еще не стоял, а я стоял. Спасибо. Ну ладно, поедем в лагерь, все решим. Ну мы опоздали на поезд, вечерний уже ушел. Придется дожидаться утреннего. Пойдем в парк, переночуем на скамейках. Неудобно, ведь мы не бродяги. Лучше переночевать на вокзале. Ну ладно. Ха-ха. Старые знакомые. Здравствуйте. Гуляли? А вам какое дело? Ну, зачем же так грубо?
Вижу земляки. Отчего, думаю, не подойти? Вот. Или вы, может, обижаетесь на меня? Ни на что мы не обижаемся. А я думал, обижаетесь напрасно. Не вы должны обижаться, а я. В реке меня искупали. А я вот, как видите, не обижаюсь. В лагерь, что ли? Да. Так ведь поезда, кажется, кончились. Есть добавочный. Ночной. Вот как? А я и не знал. Думал, в городе придется ночевать. Вот как. Ну-ка, подвинься. Отлично, отлично. Значит, уедем. На-ка, угощайся. Держи. Да. Черт бы его побрал. Как от него избавиться? Я ни за что с ним не поеду. Шагаю с ним ночью к лагерю. Еще зарежет по дороге. Поезда-то, оказывается, нет, а? Нет, значит, нет. Надо что-то придумать. Вот что. Здесь поблизости живут мои знакомые. Пойдемте. Они с удовольствием пустят нас переночевать. Нам и здесь хорошо. Отчего же? Напрасно. Сытный ужин, мягкая постель. А потом вокзал в 12 часов закроют. Придется ночевать на улице. А? Вот так. Освободите вокзал. Поезда ушли. Освободите вокзал. Освободите вокзал. Закрываемся? Угу, пора. До свидания. Всего доброго. Да, кисели. Один билет, пожалуйста. А? Благодарю. Извините. До Заречья один. Один, да? Мишка. Миша, смотри. Поезд отходит в 6. Он поедет на нем. Мы поедем следующим. Через час. Ну что, поехали, ребята. Никуда мы не поедем. У нас дела. То есть как это не поедете? Почему? Не едем и все. И вообще, что вы к нам пристали? Вам нужно, вы и поезжаете. Дело ваше. Опаздывайте, поезд уходит.
Току